новая лодочка Байдарка Ярмак 450. Та, на которой я в прошлый раз сплавлялся, она была взята на прокат. Ну а сейчас вот вы, кто смотрел прошлое видео, уже поняли, что я открыл для себя байдарочные сплавы и заказал новую лодочку. Сейчас будем ее распаковывать. Вот, пожалуйста, наша байдарочка в таком мешке. Здорово. Открываем, что у нас здесь. Да. Насос. Насос с переходничком для байдарки. Такие для прочности. Какие-то они хлипковатые, мне так кажется. Ну ладно. Одна сидушка. Вот такая сидушка. Спинка такая прочная. Это для сидушки. Вторая для сидушки пластинка. Здесь у нас такой термомешок. Здесь, наверное, ремкомплект. Да, здесь у нас в ремкомплекте 2 кусочка. Ребята, смотрите, какая прочная у нас здесь ткань ПВХ. Да, ну минимум, я думаю, 750. Так, значит, здесь у нас что? Клей и почему-то трубка алюминиевая. Для чего, интересно? Ребята, кто знает, для чего трубка такая алюминиевая? Это может так просто, чтобы клей не потек. Да, скорее всего. Для защиты клея. Так, у нас идет то, что заказывали. Защиту, еще один второй переходничок для насоса. Еще один переходник для другого насоса. И 2 таких палочки. Ну, это, наверное, если где-то дырки, то может их затыкать. Все. Комплектация вся. Ну так, а еще сидушка должна быть. А, вот она. Вот. Еще одна тоже серенькая сидушка. Ну и сама лодочка. Вот здесь у нас написано «Вольный ветер, Ярмак 450». Ребята. Так. Ну вот, друзья, сама байдарка. Такая она у нас идет серенькая. Все, сейчас мы ее несем надувать. Будем надувать уже в гараже компрессора. Все, распаковка у нас состоялась. И сейчас несем накачивать ее в наш гараж компрессор. Этим насосом, я думаю, будем мы редко пользоваться. В основном будем нашим цыпленком качать. Ну что, идем в гараж. Вот мы перенесли нашу байдарочку уже в гаражик.
будем ее теперь первый раз накачивать. Сразу поставим сидушки. Так, смажем сидушки наши силикончиком. Так, вот одну сидушку мы поставили. Ну, со второй делаем то же самое. Брызгаем силикончик. Кстати, силикон у нас в Светофоре покупал. Килограмм. Стоит вообще там что 7 рублей белорусских. Так что ставим сидушку. Вот. Отлично. Вот. Вот один. Так вот. Все, поставили. Ну что, теперь будем уже сзади качать. Нам какая, в принципе, разница. Спереди качать или сзади. Друзья, лодка накачана. Все, ставим сидушки, уже фиксируем. Так что, друзья, вот такая у нас замечательная появилась средство передвижения, средство отдыха и развлечения и приключения. Наша байдарочка Ермак. Ермак 450. Такая здоровская у нас лодочка. Все, друзья, лодка накачана, байдарочка наша готова к испытаниям. Так что Адмирал Адвенчер к сплавам готов. Увидимся, друзья. Подписывайтесь. Все будет дальше. Смотрим. И Тарушка пришла.